Сегодняшнее наше мероприятие – это очередное мероприятие, приуроченное столетию геноцида армян. В сегодняшней нашей фотовыставке были представлены фотографии разного формата. Это фотографии свидетелей и очевидцев геноцида армян, фотографии документов, подтверждающих факт геноцида армян, а также фотографии знаменитых беженцев и потомков беженцев, чудом спасшихся от геноцида хочу напомнить, что геноцид армян произошел с 1915 по 1922 года. Погибло от полутора до двух миллионов армян. Беженцами стало около 600 тысяч армян. Сейчас во всем мире проходит процесс признания геноцида армян. Есть много стран, которые уже признали. Франция, Италия, Швейцария, Бельгия, Голландия, Польша, Литва, и другие страны. Буквально несколько дней назад э, папа Римский Франциск первый в своем обращении э, осудил геноцид армян на 1915 года как первый геноцид 20 века. Буквально вчера Европарламент принял резолюцию, в котором объявили, было объявлено, что 24 апреля э, Совет в Европейском Союзе будет Днем Памяти жертв Геноцида 1915 года. И почему мы все-таки все такого рода мероприятия организуем? Потому что мы считаем, что Житомирская община должна знать, что произошло. Потому что история имеет такое качество, как повторяться, и нужно знать, что произошло, чтобы предупредить ее повторение в будущем.